Праздник, который объединяет не только тех, кто любит читать сам, но и дарит эту возможность другим. Имана Джугустова в акции «Дарите книги с любовью» принимает участие впервые. В библиотеку она привезла русскую классику, свой любимый гранатовый браслет Александра Куприна. Мы собрали книги для наших сверстников. Мы всю неделю собирали самые интересные книги и надеемся, что они им очень понравятся. Больший вклад в акцию внесли именно школьники. Они собрали новые книги последних годов издания, от русской до зарубежной классики, детскую литературу, сборники произведений ингушских писателей. Я очень люблю читать книги, и для тех, кто любит читать, это очень хорошая акция. Мы собрали самые интересные книги, которые будут интересны для людей. Детские сады, школы и интернаты поделиться любимыми изданиями с учебными учреждениями. Библиотека, составив списки через Минобр, передает книги учебным заведениям, где они нужны. В этом году все экземпляры отправляются в Сунжинскую 4-ю школу, которая была отстроена заново, поэтому места для книг в новой библиотеке достаточно. Библиотеки, книжка кезигді, хейден мелдо книжка дадиалар цылтяда нажмарток книжка дастак бир деш безимбы ну книжка сых тишмайш да отти ажлати ишат агар халхр бежбат бул халха агар гоно остылдят гулдя книжка ажлуш баркл ал безимарса я бог ваша белачин. Национальная библиотека в общероссийской акции «Дарите книги с любовью» принимает участие уже в 7-й раз. В прошлом году, благодаря общим усилиям неравнодушных, удалось собрать более 400 книг. В этом году 200. Цель данной акции – собрать как можно больше книг для нуждающихся библиотек, для пополнения и обновления их фондов. Хотелось бы поблагодарить всех участников данной акции, кто внес свой вклад в наше общее дело по приобщению детей к чтению. На сегодняшний момент нам удалось собрать около 200 изданий. Международный день книгодарения отмечается с 2012 года. Ежегодно его празднуют в более 30 странах мира. Главная идея праздника – показать, что даже в век высоких технологий печатная книга по-прежнему лучший подарок. Тамара Хашагульгова, Адам Далаков, Новости 24.